Так, контрольный видеоотчет по убытию из родных мест. Алтай ваш стоит, пацаны. А у нас Крейзи капитан сказал, ну его нахуй. Валим. Мы запиздили, да. Или Крейзи папа сказал, хули вы там очкуете, у меня в Алашахире все ништяк. Да, даже ветра нету. Тепло. Да. Даже ветра нет, поэтому, короче, все. Всем пока.